сверху. Салют. На что же есть салют теперь? Тоже есть салют. Сделал, Саш? Так, давай рядом сделаем еще один. Наносим краску. Ты быстро очень делаешь, Вась. Добавить я прям серединочки такие тоненькие еще сделаю кисточкой. Лучики. Вот так. Ну что, да, теперь, ребята, чтобы сделать рядом еще один салют, ну, теперь вы это сделаете быстрее, потому что у вас уже слой красочки есть, и это будет достаточно быстро. Будете наносить краску. Освежаем цвет, то есть наносим еще этой красочки на те же цвета. Давай сама. Все, у тебя уже готово, да, Васенька? У меня получилось. Покажи, Саш. Саша Голов, покажи. Покажи, что у тебя получилось. Покажи, что показывает. Ой, отсвечивает солнышко. Плохо видно. Так, отлично, Василиса. Саша, Ветров красиво очень. Ой, у Миши какой яркий. Очень